население не поддерживает войну. Население не поддерживает и да. это прекрасно. И мы хотим Почему? жить мирно, и для этого и сделайте первый шаг. И сделайте. Будьте внутренней. Выйдите, уйдите, освободите миллионы город. Не сделайте нас заложниками, Нам бежать некуда. Поэтому мы, мы должны с вами погибнуть. Поэтому вы должны, Именно если имеете возможность. У меня в духе. Если, если у меня -то... денег нет, да. у меня здоровья нет. Я Именно на четырех уколах да. инсулина в день. я сейчас бегу уже опоздала. Что вы делаете с народом? Народ, понимаете, мы голосовали раньше за вас, а теперь все против вас. Потому что не да, говорите про всех женщин. Ну, а не говорите про всех. Хорошо, а вы а нас Я очень мы прекрасно понимаю ваше волнение, раз. И Но я разделяю ваше волнение. Ваше. Я разделяю ваше волнение, да. и мне тоже больно смотреть на развитие этой ситуации. когда начнутся поблёшки? Они, уже, в, они в уже были. Они в Петровке я были. были, я живу в самом центре, Нет. понимаете? Ну, я, я думаю, думают, что, что в ближайшие 7-10 не дней, Нет. Нет. это То есть вы не планируете. планируете, вы не планируете спасать отступать. жизни и отступать? Спасать. Нет, это не называется спасением. Вы устанавливаете установки на крыше того будут в первую очередь уничтожать эти установки, да. вы нас покупите, понимаете? Будьте мудрее, вы за народ, будьте за народ не на словах, а на деле. Мне не, не да. неизвестный факт, что установки оружия... На... Так ходили, а а вот, вот я место, сейчас вам и, привела факты. А